привет! Всем привет! Сегодня у нас наконец-то сборка камина. Сейчас я вам покажу. Вот. Дождались мы этого дня, когда мы будем собирать. Сейчас с Дэвидом будем собирать наш камин. Вот. Я вам сейчас покажу, как он выглядит. Так, ребят, вот такой вот мы купили камин. Камин Конзоло называется. Вот он у нас таких размеров. В общем, будем вот такой вот собирать. Конечно, это не настоящий, как хотелось бы, но что-то вот в этом роде. Так, друзья, у меня здесь волшебный чемоданчик, нож для распаковки. Сынок, интересно? Ага. Пока папы нет, папа у нас на работе, мы будем его распаковывать. Так, двигайся чуть-чуть назад, чтобы тебя не зацепить. В общем, мы сейчас его собирать будем. Так, нужно его аккуратно распаковать тут. Еще. Так. Для начала найти инструкцию по сборке, и мы будем собирать. Сейчас мы найдем инструкцию, все разложим по порядку. А вот инструкция. Так, инструкция, вот мы нашли инструкцию. Вот что. Это дело мы любим делать, нам всегда интересно, ну, по крайней мере, мне. Такое вот собирать интересно. Сынок, да? Сейчас будем собирать. Начнем. Первая страничка. Вот, что нам нужно. Вот так вот все здесь выглядит. А мы сейчас разберемся. Да, сынок? Папа придет с работы, будет в шоке. У нас будет красивый камин. Надеюсь. Вот туда поставим, сзади нас. Так, значит, будем искать нужные нам палки. Нам надо вот это вот. Сейчас здесь очень много деталей. Вот это. Ну что, ребят, мы немножко здесь разобрали, распаковали. Теперь начнем по нашему номеру. Здесь на каждой просто они нумерованные. Это у нас номер единичка как раз, вот то, что нам надо, да? А здесь номер 2. Вот, сейчас мы все это будем собирать, да. Нам понадобится оружие. Будем собирать. Да, чтобы нам было видно. Сейчас подберем, какую именно нам надо. Сынок, нам надо вот такие болтики все. Я тебе скажу, покажу какие. Вот такие, да? Вот такие? Да, вытаскиваем их. Будем собирать. Вот такие? Да, вот такие. Все ложим сюда. Будем собирать. Сейчас подберем.
нужна теперь номер 3. Такая вот штучка. И мы будем сюда цеплять такие вот навесики в эти устройства, в эти дырочки. Так, приступаем. Друзья, теперь нам надо, вот мы сделали, теперь нам надо это прицепить сюда. Вот такие вот, это у нас будет как бы вот так будет. Так, друзья, здесь у нас теперь нужно вот эти штучки. Вот, нам надо вот эти вставить сюда. Вот таким вот образом. Во все эти. Очень важно, здесь такие вот стрелочки стоят, чтобы вот сюда было. Вот, потому что мы будем потом насаживать на эти штучки, на болтики эти, закручивать. Такая у нас уже получается конструкция. Теперь нам надо здесь затянуть все. Вот так вот затягиваем. Ребят, мы собрали верхушечку. Она у нас вот так открывается. Вот. Теперь будем боковушки собирать из вот этих досочек. Ну вот, друзья, у нас уже вот такой вот каркас получился. Осталось нам совсем чуть-чуть прицепить дверки и боковушки. И все. Полочки мы еще прицепим. Вот так. Все. У нас будет все в сборе. Итак, продолжаем. Все, ребят, мы сейчас прицепим здесь сзади такие бортики. Вот. И впереди останутся дверки. Вот. Вот, друзья, мы уже собрали сзади. Стеночки прибили. Прикрутили. Осталось дверки. Это наш финальный штрих. Давай, цепляй. Нет, ты правильно держал. Переверни дырочками внутрь. Да. Все, мы перецепим сейчас такой кантик такой красивый. Затянем, и наш камин будет готов. Как получается? Постепенно, да? Ой, мой помощник. Давай. До конца. Ту сторону тоже. Другую. Там у тебя щелочка с другой стороны. Угу. Все. Собрал? Все, мы сейчас затянем сзади. И готово. Ну все, друзья, вот наш камин уже собрался. Мы сейчас его продемонстрируем. Здесь такая вот открывается полочка. Там можно что-то поместить. Тут такие вот дверьки. Дэвид, ну-ка показывай, как дверьки открываются. Как он, с какой стороны, я уже забыла. Вот такие дверьки по бокам еще. Ну вот такой вот у нас камин Конзола. Да, сынок? Здесь можно положить украшение, что-то, или что-то, какой-то подарок туда можно положить. Да, закрывай дверь. Ну вот такой вот у нас получился каминчик. Ну он такой не маленький, не высокий, не низкий, метр у нас. Мне понравился такой вариант. Вот, друзья, у нас получился вот такой вот камин. Вот. В следующем видео обязательно вам покажем, как мы его будем украшать уже к новогодним праздникам. И будем менять наш штепик в зале. Вот.
он у нас тут темный такой, вот у нас угол этот такой темный, мы решили немножко другого цвета добавить. Вот такой вот угол у нас получается, здесь светленькое, здесь все. Поэтому купили такой каминчик, чтобы беленький цвет добавить. Вот, и будем менять тепих. Ну, если кому-то интересно, можете написать в комментариях, какой именно цветом я купила тепих. Как вы думаете? Вот. А в следующем видео вы уже увидите, какой я тепих цветом взяла. Посмотрим. Вот. Мы надеемся, вам было интересна наша сборка камина. Вот, если, конечно, можно это камином назвать. Ну вот у нас такой вариант камина. На этом видео мы будем заканчивать. Надеюсь, вам было с нами интересно. Заходите, подписывайтесь, обязательно пишите комментарии, ждем, какого цвета будет тепих. Вот, и увидимся в следующем видео. Ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Всем пока-пока. Пока-пока!